чё, парни, в краткости. Даже документы возьму, хоть волком, хуелком. Короче, в краткости, блядь. Все задымилось. В движке, короче, запахло горелым. Все задымилось, пацаны. И вот так у нас закончился автотур, блядь, в реакторе. В общем, заехал, сейчас будем устранять запах и что там горело, что там не горело. Будем делать диагностику движка. Пошла диагностика, завели, как бы не задымило, не загорелось опять. Будем искать дефект. Вроде пацаны толковые. Я так понимаю, давление меряешь. Ну, пока ничего еще не сказали, почему. Делаем. Запашок, короче, с катализатора шел. Круто. Вот отсюда. Вот эта шляпа навернулась и не держит давление. Так, ребята, не прошло и 3 часов, как все сделали. Круто. На данный момент по приезду мы отмыли днище еле как, я отмыл двигатель. На следующий день я доехал как бы до дома. Естественно, машина подтраивала, подскакивала, подпрыгивала, в общем, и тому подобное. Утром, когда мы выезжали, я почувствовал, что машина просто тупо не едет. Жмешь педаль газа, она затупляется, потом не затупляется, едет, не едет. И, в общем, весь на нервах. И тут пошел запах, страшенный дебильный запах гари. То есть где-то что-то горит. Изначально я подумал, что это запах на улице идет. Но в то же время, как сказать, я понимаю, что что-то
ну не то, нет запаха на улице такого. Открываю капот и вижу, что идет дым, ну понятно, что все где-то что-то горит. То есть я снимаю клемму, откидываю, вырубаю все, что можно, открываю капот, блин, и начинаю искать проблему. То есть сама проблема как бы разрешилась, это получилось отказ свечей, и он же дал перегрев катализатору. Катализатор задымился до такой степени, перегрелся, что пошел вот этот угарный газ. И создалось впечатление, что машина все, сейчас загорится, да, пошел такой вот запах горящий. Ну, естественно, я уже и баллон взял, чтобы его как бы затушить, но тем не менее подождал, возгорание как бы не произошло, хотя в принципе уже почти произошло. Вот, приехал сейчас на СТОшку, сделали мне диагностику, полностью диагностику я выложу ВКонтакте в группе, может кому интересно будет. То есть машина почти в принципе в полном порядке. Но с другой стороны, то есть я сейчас ставлю отрывки, что я снимал. Замена свечей. Так, ну, диагностика двигателя, то есть 1500 рублей. Свечи зажигания. Свечи зажигания, замена. Думаю, что написано 5. То у меня оказывается 5% скидка. Думаю, как 5 свечей. Вот, 650 рублей. Наконечники катушек зажигания все перегорели. По 300 рублей взял. Модуль бензонасоса. Бензонасосом модуль. Машина заводится долго. Очень долго. Иногда заводится быстро. То есть долгий запуск. Нужно брать модуль бензонасоса. Модуля бензонасоса нигде нет. Вообще нигде, только заказывать. И причем цена заказа получилась 4000 на 4 дня приходит, а 3700 4 недели. В общем, вот такие пироги. За работу я отдал, ребята, 3896. Ну, в принципе, я это все выложу, кому будет интересно. Хотя диагносты, вот, нет, ребята молодцы, конечно, все сделали. Может быть, те диагносты, которые диагностировали мне год назад двигатель, в этот раз не увидели, что у меня лишняя лямбда просто тупо не работает. Здесь написано, она не работает, замена. Оказывается, она может и работать, и не работать, то есть как ей захочется. Причина в чем? Катализатор накрылся, уже все, катализатора нет, его надо вырезать и ставить обманку, чтобы, ну, не горел чек. В такой ситуации нижнюю лямбду, которая отвечает за экологию, ставить бессмысленно. Даже если ты поставишь новую, он выдаст чек из-за неисправного катализатора. Вот такие дела. Но пончик по-прежнему находится в идеальном состоянии по двигателю и по коробке, надеюсь. Ну, сейчас я поеду, посмотрю с дерганием. То есть было дергание при переключении. То есть не знаю как. Такие дела, короче, ребята. Продолжаем записывать жизнь пончика. Ну, а с вами был Димон, Toyota RAV4. Если у кого-то какие-то есть вопросы, пишите в группе ВКонтакте, либо пишите здесь. Все. Короче, покедово. Так, такие обороты. Вот, как я и говорил, чек не горит. То есть лямбда. Но она загорится. Это после сброса аккумулятора. Ну, вот такие оборотики. Сейчас чуть-чуть прогреется и посмотрим, что там кого. Ну, пока в принципе все нормально. Вот, сейчас проверим, коробка прогреется. Вот видите, в таких ситуациях, когда в принципе что-то там куда-то, ну-ка, она еще теперь и ехать стала по-другому. Так, ну сейчас посмотрим. Так, блядь, заебись залетел. В общем, сейчас посмотрим, что и как будет вести себя коробка. Сейчас коробка прогреется, надо проехать какое-то время.
Потому что при переключении с третьей на четвертую или там со второй на третью, то есть получалось так, что было дергание. И я все-таки решил, что засадил коробку, что коробки все-таки трындец. Так, минутку я вас протру. О. Сейчас будем прогревать карабас и слушать дефект. Я надеюсь, его не будет. В принципе, даже очень хочется, чтобы его не было. Пока обороты в норме. И машина едет. Вчера она уже не ехала, то есть можно было давать газу, и она все-таки подтупливалась. Сейчас вот с коробкой. Вчера было так, что едешь, набираешь скорость, бросаешь газ и идет толчок. Так, ребята, сейчас выехал напрямую, буду давать газу, включил кондиционер и будем смотреть, что там происходит. Вроде пока все нормально, может быть, просто тупо не адаптировалась. Пока все нормально, переключения идут плавно, никаких толчков нет. Вчера были жесткие толчки в коробке. Но в принципе ребята посмотрели, масло нормальное, без осадка в коробке. Как бы все нормально. В общем, показалось.